Сегодняшняя тема. Исследователи из Техасского университета пригласили для участия в исследовании студентов в возрасте 18-24 лет, у которых постоянное курение вызвало ежедневный кашель или другие респираторные симптомы. Все они выкуривали от 5 до 10 сигарет в день в период от года до 5 лет. Одной группе добровольцев удалось воздержаться от курения в течение 2 недель, другая продолжала курить. По прошествии этого срока у студентов из первой группы наступило значительное улучшение самочувствия, кашель и другие симптомы беспокоили их не чаще 2 дней в неделю. У членов контрольной группы состояние не изменилось. Что предлагают аптеки желающим бросить курить, можно узнать здесь по мнению исследователей Карен Калабра и Александра Прохорова. Александр Прокхоров, полученные результаты следует использовать при консультировании молодых людей, бросающих курить. То, что улучшение самочувствия наступает уже в течение первых недель после отказа от курения, является сильным мотивирующим фактором. Где помогут бросить курить, можно узнать здесь. Отчет об исследовании опубликован в журнале Pediatric Allergy, Immunology and Pulmonology. Источник – medportal.ru. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.